Вот, с утра пораньше решила заглянуть в свой такой один журнал. Что-то капнуло. В свой журнал, посвященный Рождеству. Юлуды Техт Рамат. Это переводится как рождественская или звездная книга, или важная книга. Надо, кстати, вот это вот разузнать. И, в общем-то, здесь все такое вот про Эстонию и традицию праздновать Рождество. Видите, какие цветы на Рождество. Всякие рождественские цветы. Я читаю просто через камеру телефона. И какая-то херня. Ну, как свиси валкустанда. Вот, видите, какое уютное помещение, конфетки, елка такая вот настоящая, лысенькая немножечко, деревянный потолок. Я думаю, там, кстати, немножко так холодновато почему-то, хотя не факт. Печкой топили. Или вот такое уютное окошко. Две эстоночки здесь в национальных одеждах. Вот, значит, раньше была такая традиция, вот видите, делали театр теней. Взрослые сидели, трубки курили. Это делается из тростника такая. Это в Финляндии очень тоже популярная конструкция. Украшает. Мне очень нравится. Надо, кстати, будет заказать. У меня, кстати, были такие железные, куда-то делись. Вот там все религиозные разговоры. Что у нас тут на столе? Пустые тарелочки. Но это какие-то зажиточные. Юген-стиль какой-то тут у них даже. Хлеб рассказывают, как рождественский хлеб делали. Кровяные колбаски, это очень так традиционно. И вот наши пипаркоки. Пипаркоки переводится как пряные или перченые печенья. Ангелочки, видите, тут делают. И, в общем-то, мы использовали вот такой вот рецепт. Я потом его переведу на русский в комментариях. Было очень вкусное, правда. Вот. Оно не было темным. Обычно печенье такое очень-очень темное. Ну, вот такого примерно цвета. В моем случае оно было, ну, вот какое-то такое, вот, может быть, даже вот такого оттенка. Может быть, я не очень... Видите, у нее тут тоже прямо не темные-темные. Ну, разные рецепты есть. Так, это пиво. Вот. Животных переодевались. В общем-то, я уже надо все вспомнить, всякие милые открыточки. Я очень люблю такие всякие старые открытки. Ну, это просто милота. Ну, посмотрите, особенно вот эти пейзажи. Вот это вот снег, такие старые дома. Там в темноте окошко светится. Ну, что может быть уютнее? Это какая-то фотография. Уже вон, яблочки целуются на елочке. Ну, мило же. О, это, кстати, наша башня. В Эстонии. Там в городе такая есть. Вот ребятки читают стишки. Ну, в общем, прелесть. И, в общем-то, я, да, для своих клиентов хочу сделать партию, попробовать сама. Я в прошлом году заказывала, или позапрошлом в кафе. В прошлом году заказывала, но это кафе закрылось. А у меня есть красивые формы. Я думаю, может, я попробую и сама. Но посмотрим, что они тут делают. Снег топят. Кошечка, видите, сидит на... Да, это что тут такое? Так, сейчас я взяла, согласно рецепту, 1 чайную ложечку нам нужно гвоздики. Я бросила пару штучек, а их тут вот и измельчаю в ступе. Запах стоит очень-очень приятный. Да, запах такой прямо приятный. Написано, что это рецепт 1098 года. Был создан немецким католическим монахом, который был лекарь, да, кто травами лечит, я не знаю, как это правильно сказать, ну, лекарь, наверное. И вот создал такой рецепт, который снимает напряжение, расслабляет, в общем, гармонизирует состояние здоровья благодаря вот такому составу. То есть, представляете, сколько ему лет? Почти что 1000 лет рецепт. Ну, меньше, конечно, может 900, но все равно, можно сказать, округлить около 1000. Около 1000 лет. Обалдеть. В
общем, вот так вот мы его... В прошлом году я его готовила, было очень вкусно, мне понравилось. Единственное, что оно не было таким темным-темным. Ну, попробуем, может, в этом году получится потемнее. Значит, потом чайная ложка у нас... канели. Высыпаем это все корицей. Вот только расслабила мозг тут. Я бы еще чуть-чуть подсыпала, потому что мне кажется, здесь как-то маловато. У меня есть разных фирм. Вот где-то привезенная какая-то вещь. Попробуем. В пакетике она высыпана была, чтобы не... Ну, тоже пахнет приятно. Так, это, знаете, да, это кора дерева измельченная, корица. Ну, немножко мы побольше, чем в рецепте написано, положим. У нас идет еще натертый мускатный орех. Сейчас будем тереть мускатный орех. Покупаю я вот такой Санта-Мария. Ну, разные покупаю фирмы Санта-Мария, распространенные. И вот видите, ой, вкусно пахнет. Он очень душистый, для всяких соусов бывает. Я его добавляю, очень душистый. Значит, тут написано, сколько? 2 чайные, 2 чайные ложки. Так, мне кажется, тут точно. Ой, посмотрите, какой, ну, красавчик. Такой, ну, мозг напоминает чем-то. Ой, как пахнет. Не передать просто. Как это все приятно пахнет. Так, сик. И 150 грамм меда, 150 грамм грубого такого сахара, нерафинированного. Вот он у меня здесь есть. И, значит, дальше будут яйца, масло. Масло мне надо достать из морозилки. И чашечку, значит, молотых миндальных орехов. Сейчас будем молоть. Посмотрите, это мы сейчас все вот эти ингредиенты, еще кардамона немножечко добавила, это от себя. Пахнет как какое-то действительно лечебное варево. Не знаю, в общем, как колдуем мы тут. Практически средневековый рецепт. Ну, очень вкусно пахнет. Так, дальше. Так, ну что, запускаем. Ну, в общем-то, видите, у меня такого грубого помола получилось, но получилось. Джон, ты хочешь тоже попробовать, да? Да. Ну, никто тебе не даст, извини, Джонечка. Так, в общем, это наша такая... Ой, какая у нее приятная такая текстурка будет. Может быть, можно было и помельче сделать, но что-то я ее верчу-верчу, и ничего не происходит. Мне она кажется, когда у печенья есть немножко текстуры, это приятно. Так, это мы сделали. А теперь нам нужно еще что? Теперь миску все это туда смешивать. Ну, где на желтом странице, видишь, там перечень продуктов. Сядь, пожалуйста, тогда не сбоку текст читай, а прямо. Сядь и прочитай. А где она? Ну вот, видишь, где человечек такой белый нарисован. А, это? Да, и вот там список, и там есть... И там есть, значит... Угу. Нет, это пониже будет. Выйд. Знаешь, как пишется? В, и, д. Вы. В. Так, вот там. Ой. А, вот, вы. Выйд. Выйд как с атограммой, да? Окей. А мне почему нельзя больше? Ну, потому что у нас рецепт. Замороженное масло на досточке. Сейчас я пальцы почикаю. Ну, почикай свои пальцы. Ну, спасибо. Да, ну, когда ты так хочешь, тогда. Тут этот Джон везде лезет. Голодный и сумасшедший. Смотри, руки не сломай. Ну да. Руки-то я не сломаю, их порезать. Смотри, не порезься.
ну что, засыпали сюда сахар тростниковый, 150 грамм. Сейчас это все перемешаем. Вначале руками, что такие теплые, масло у меня замороженное. Сейчас я пока отходить будет. Мы его замиксуем. Потом мы сюда добавим наши специи. Затем пойдет яички. О, совсем замерзла. Будем ждать Джонни. Так, теперь мы добавляем сюда же наши пряности. Сейчас я все высыплю вот так. Вот так вот хорошенечко. Ой-ой. Пустучу. Конечно, что-то осталось. Ой, как пахнет вкусненько. Так, теперь нужно 150 грамм меда. Не знаю. Точно есть больше 150. Такой тверденький, густенький, темненький. Видите, такой темный. У меня, значит, может быть, у меня получится темного цвета печенье. Называется имбирное печенье, но на самом деле даже не знаю. Пипаркок, они как переводятся, как перченые или с перцем, или такие пряные. Кстати, пряник, может, оттуда идет, что он пряный? Никогда не думала. Похоже чем-то. Кстати, тоже темное же тесто у пряника. Смотри. Тоже такой с медом, по-моему, делается. О, Господи. Вот так. Так, ну что. Это все сюда. Потом все еще вымешивать. Это вот красоту надо будет. Так, ну, думаю, здесь 150 грамм точно есть. Ставим себе на чай мед. Ну, в общем, вот такое вот сейчас у меня месиво тут всякого разного. Теперь он хочет яйца. В принципе, 4 яйца, 2 желтка и 2 полных яйца. Вот я уже замешиваю все вот это вот чудо. Масло, яйца, 4 яйца, 2 полных, 2 желтка. Сахар темный, не рафинированный, вроде как тростниковый, да, он тростниковый сахар называется. И еще что у нас тут? Ну, все специи, видите, темный и мед. Темный мед. Ну, посмотрите, хорошо выглядит. Такой темненький. Ну, конечно, к сожалению, мука. Она немножко сделать светлым. Но не страшно. Мы можем немножко побольше еще добавить каких-нибудь специй. Все у нас в темный цвет закрасится. Ну что, смешиваем, значит, это наша миндальная мука. Ну, такого очень грубого помола, назовем это так. Ну, посмотрим. Так, и у меня вот такая вот мука. Сейчас я вам продемонстрирую. Спельта. Называется она крупного помола, пшеничная. Какая-то вот спельта пшеницы она сделана. Я не знаю, что это такое. Но в рецепте написано это. Значит, я купила килограмм, мне 400 грамм. Надо тогда скопировать ее все-таки. Я думаю, это будет правильно. Так, сейчас у меня где-то 200. Ой, заела ее. 3, вот это будет 4, я думаю. Чуть-чуть еще. В общем, я все на глаз делаю, видите. Ювелир, у меня хороший глазомер. Так, и это надо все нам перемешать вот так вот. Что, вот мой комочек теста, который у меня получился, и сейчас я все это положу, значит, в холодильник на минимум на час-два. И буду читать, как делать глазурь. Ну, точнее, я знаю уже, как ее делать. Буду подготавливать все к ней. Вот, и буду кормить своих животиночек, потому что мои животиночки очень хотят кушатки. Ой, 6 часов вечера, за окном темно. Вот, и, значит,
Тесто ароматное, очень. Думаю, когда мы будем его печь, здесь будут просто такие ароматы сумасшедшие. Ой, ну все, Джингл Беллс настал у нас. Ну, в общем, видите, у меня такие две формы. И вот я тут наделала таких оленят. Сейчас я их постараюсь всех переложить на противень. Надеюсь, они не порвутся. Ну, вот такие оленята у нас получились. Они крошечки-молошечки, видите, такие маленькие. Сантиметров, наверное, тут вот в длину, если хорошо, что если 5 будет. Вот, и я сделала поэтому такие вот кружочки, куда я хочу кое-что написать, а на спинке я просто сделала им такие пятнышки, как у оленей бывает. Такие милашечки. Вот, ребенок отказался участвовать в этом во всем, но у молодежи свои интересы сегодня. Вот такие вот. Ну, видите, какие у нас смешные малыши получились. Тут я пыталась писать, но у меня что-то не получается. Но мне кажется, очень миленькие. Вот какой-то такой краситель еще купить. И что-то мне не получается эту глазурь красивую класть. Ну что ж, будем пробовать мои печеньки. Какого я говорила? 10 века? За рецепт 10 века, ребят. Он антистрессовый. Это сейчас нам очень даже кстати. Вы знаете, я задумалась над тем, что вот животные, в отличие от нас, они, может быть, не так понимают этот мир. Я имею в виду в том смысле, что всяческие катаклизмы, войны, эпидемии, все эти цунами, наводнения, землетрясения, вулканы, их это все, в принципе, не касается. Они решают свой стресс по факту. То есть наводнение – бежим. До наводнения живем себе спокойно, своей обычной жизнью. А человек, все-таки поглощая всю эту информацию, которая стала невероятно доступна с помощью гаджетов, потому что, отмотав даже те же какие-нибудь там 30 лет назад, все-таки информация так не перемещалась быстро. И, возможно, мы о многом не знали и спали спокойнее. А теперь такая доступность информации и есть много переживаний, наверняка в каждом из нас по поводу нашего будущего и вообще. И, в принципе, такие, конечно, глобальные мысли, они, наверное, в моей голове в большинстве. Но этот канал я посвящаю абсолютно такой спокойной, рутинной жизни, целенаправленно, чтобы держать свое психологическое состояние в таком стабильном состоянии. И, может быть, и как-то это и вам будет помогать. Потому что я сама буквально пару лет назад открыла для себя влоги, когда люди переезжают куда-то на какие-то деревни заброшенные, там все это восстанавливают, занимаются какими-то там своими бытовыми вопросами, делами. И меня это меня это прекрасно успокаивало. И вот как-то я этим всем пропиталась и решила сама для себя записывать. Это, во-первых, для меня память о каких-то моментах жизни или как я там что думала. Это интересно будет такой опыт посмотреть. Потом это тоже учит наблюдать за собой, какой ты на камеру, что у тебя за недостатки, или где-то, может быть, мог бы что-то поправить, что-то получше. Со стороны себя редко видим, и это такая хорошая возможность на себя посмотреть со стороны. И вообще учиться общаться, потому что на камеру разговаривать, и это правда по-другому. Это не как с другом. С другом намного проще, будем честны. И у меня есть склонность, конечно, отмораживаться при виде камеры, вот, и поэтому это мой такой челлендж, да, мой такой опыт, испытания и работа над собой, вот, и, ну, в общем, да, я вот буду продолжать снимать такие вот скучные, может быть, в какой-то степени видео, но для того, чтобы держать себя в первую очередь в хорошем стабильном состоянии. Мне это заземляет, выравнивает и так далее. Потому что стресса у нас у всех в жизни хватает.
Вот. Так что будем есть антистрессовые печеньки. Я оставлю рецепты в комментариях и наслаждаться, видите, какой зимой. Будем скоро снег чистить, с собаками гулять, на работу поедем. И, в общем, будем бытовыми делами заниматься. Я, к сожалению, не все успеваю снимать, правда. Это отдельное занятие. Надо и свет. Вот видите, вот сейчас не поленилась, пошла свет поставила. А так я его вообще не ставлю. А он у меня есть. Ну, в общем, лентяйка. Иногда хочется просто, ребята, отдохнуть и ничего не снимать.